снила сны, заполняя сладкой мечтою. То улыбался, то слезы лил он, то улыбался, то слезы лил он, но не любил он. Нет, не любил он. Нет, не любил он. Ах, не любил он меня. Ах, господа, вот она, жизнь настоящего джентльмена. А река, вот, кровь. Лично я Жабби о реке не рассказывал ничего сейчас. И вы прекрасно знаете, что нет. Но я постоянно думаю о ней. Думаю, не переставая. Крыси, давайте убежим отсюда. Рано-рано. Нашу любимую народу.
Спасибо, Кротик. Ну куда же я убегу? Разве я могу оставить его одного? Не волнуйтесь. Он скоро придет в себя. Я его давно знаю. Но сейчас я вынужден оставаться до конца всей нашей миссии. Но спасибо. Спокойной ночи. Жаби. Жаби. Просыпайтесь, Жаби. Кто-то вообще не спал. Встал уже, все, встал. Вставайте, Жаби. Вставайте. На. Просыпайтесь. Встаю, все встали уже. Оставьте его. Ну что, займитесь кобылкой, Кротти. А я пока приготовлю нам завтрак.